Ему нигде не дали места в ту ночь, когда он был рожден. Хоть было всем о нем известно, хоть каждый был предупрежден. И зря стучал Иосиф в двери, прося впустить его в дома. Их запирали, не хотели, чтобы жизнь была там рождена. Из чего причины отказаться, закрыли двери пред Творцом, а он так жаждал там рождаться, благословит и светлый дом. Но были все свои заботы, свои большой земной возни, прогасли в бизнесе, в работах и ежедневной суете. И все казалось слишком важным, чтоб просто в сторону сложить, чтоб когда Бог стучит однажды, взять просто двери и открыть. Но нет, там кто-то ужин стряпал, учился кто-то, кто-то спал, кто над родным у гроба плакал, а кто-то Санту в гости ждал. Кто строил дом, а кто любился, а кто в кафе плясал и пел, а кто-то дети растворился, кто интересный фильм смотрел, кто свадьбе быть хотел готовым, кто ждал друзей, кто клял врагов. Но дверь открыть и встретить Бога никто ту ночь был не готов. И жизнь текла в обыкновении своим безменным чередом. Бог всем мешал своим рождением. Отверг Иисуса каждый дом. Закрыта дверь, одна, другая. А город жил в закате дня. Иосиф мимо шел, страдая. Нет места, Боже, для тебя. Нет ни одной открытой двери. Глаза закрыты и сердца, чтоб распознать тебя сумели. Рождение в этот мир Творца. А я хочу, чтобы глаза прозрели, и сердце новое хочу. Слепом черством в Вифлееме я догоню, я закричу. Ему не дам я удалиться, склонив колени и главу. Я закричу, пусть Бог родится в моем душе, в моем хлеву. Да, не хоромы здесь, я знаю. Воняет прошлым мой порог. И грязь ошибок налипает навозом на подошвы ног. Пустая сохшая солома, пустые мысли и слова. Прости, имею я немного, вот, этот хлев, моя душа. Сойду женой, располагайся, а я готова, буду ждать. Рождайся здесь, мой Бог, рождайся, так рада я тебе встречать. И криком детским озарится мой хлев, откроются глаза. С Иисусом вместе вновь родится моя душа, моя душа. Звездой Давида с небосвода они вдвоем освящены. Так стало Господа угодно рождиться в хлеве от жены. Не брезговал моею грязью, за вонь в хлеву не упрекал. Небес невидимые связи двоих навеки нас связал. А Рождество, звезда Давида, Иисуса крик прозвал ночь. Ты миру Бога подарила, а Богу подарила дочь. А Рождество твой смыл сегодня, народ попрал и не сберег. Но для меня оно навеки, в моем хлеву рожденный Бог. Аминь.